Следствие храпа. Головная боль и разбитое состояние утром может быть вызвано ночным апноэ, причиной которого является храп. Если системно изо дня в день утром просыпаться с головной болью, обязательно пройдите МРТ-обследование. Вы сделаете программу под названием «Головная боль», где будут изучены череп, мозг, шейный отдел позвоночника, сосуды шеи, артерии и вены головы. Есть патологии, в том числе опухоли, аневризм, мальформации. В результате обследования выявлены не будут. Нужно проверить, не является ли причиной головной боли ночное апноэ или остановка дыхания, вызванная храпом. У людей с избыточным весом, ожирением и короткой шеей храп является очень частой причиной утренней разбитости головной боли. В случае, если ни одна из перечисленных причин не подтверждается, следующим шагом должна стать замена подушки и матраса на более удобные. Также необходимо выбрать другую позу для сна.